Итак, всем привет, мои дорогие телезрители, нет, ютуб-зрители, короче, просто зрители. Сегодня мы опять в Майнкрафт механизмах, уже вроде бы 9-я серия, ну и 10-я. Так, сегодня мы как раз вот покажу вот этот вот камин. Давайте я покажу, как он работает. Нажимаем на кнопку, вниз, этот адский камень, и появляется огонь. Нажимаем опять. Все. И это весь механизм. Ну и давайте его быстренько здесь построим, ну, например, вот здесь вот. Делаем стенку высотой 2 и шириной в 3. Тут делаем дырку 2 вниз. Ставим поршень и адский камень. Так, теперь прокапываем здесь. Ставим здесь блок. Сюда ставим блок. Я забыл поставить кнопку, народ. Ставим сюда кнопку. Сюда ставим редстоун. И теперь мы делаем самое главное. Так, раз у нас тут будет наш раздатчик, там, где будут лежать наши фаерволы, которые будут зажигать этот сраный адский камень. Так, что там дальше-то? Дальше 2 репитера на полную задержку. Да ведь, да, на полную. Нет, не на полную вообще. И тут рядом еще один. Этот рядом будет вести вниз. К тому самому поршню. Так, оп. И так, ставим сюда красный факел. Сюда ставим красный факел, сюда ставим поршень, сюда ставим блок. И в противоположной стороне ставим еще один поршень. Потом сверху ставим блок. И проводим этот блок вот так вот. Проводим его, короче. Вот так вот. Сюда мы ставим красный факел. И сюда мы ставим красный факел. Вот как видите, активировался. Почему он не активировался? Блин. Ладно, придется делать так. Вот так вот. Да, вот так. Это. А как я там сделал вообще? Я тупой. Извините, народ. Вот так вот я сделал в прошлый раз. И тут это можно закрыть. И тут можно закрыть. Вот так вот как-то. Ну, пофиг, короче. Так. Мы остановились на главном. Механизм уже почти готов. Только тебе нужно сделать вот так вот. Провести кнопки. И положить в этот раздатчик те самые фаерволы. Так, где у нас фаерволы? Не тут, не тут, не тут, не тут. Блин, разные. Точно. Ну, давайте возьмем бенестак, нам хватит. Так, положим сюда и давайте проверим. Так, нажимаем на кнопку. Оп, зажглась. Нажимаем на кнопку. Оп, готово. Ну, раз это такая короткая серия, давайте я вам покажу, как построить сортировщик. Давайте, смотрите. Он сортирует 3 вещи. Какие 3 вещи? Губку. Короче, давайте здесь. Он сортирует какую-то шерсть. Пурпурную шерсть, губку и камень. Давайте возьмем, ну давайте проверим. Возьмем это, пурпурную и губку. Давайте мы это все кинем, например, сюда. Опа, опа, опа. Так, давайте ждем. Но это не быстрый процесс. Пока оно по воде притечет. И плюс оно не все сразу же берет, как видите. И подлагивает вода. Ага. Вообще это все нужно сделать стеклом. Вот так вот. Чтобы они скользили даже по бокам. И они не застревали в боках, как вот это вот. Короче, это недоделанная версия, народ. Сори, вот, короче, вот доделанная версия. Вот, доделанная полностью версия. Вот она вот работает. Она лишь один блок принимает. Это так называемый камень. Вот, смотрите. Вот, это магазин, кстати. Вот 3 вида. 1, 2 и 3. Выдает кирку, кожаную броню и полностью алмазный сейф. Но потом расскажу про этот магазинчик. Так, ну давайте возьмем наш любимый камень. Так, и кинем туда 4 штуки. 1, 2, 3, 4. И ждем. Вот, выдалась кирка. Для того, чтобы проверить, работает ли магазин, он не теряет никуда вещи, он же
их сохраняют вот в этом сундуке. Вот, это весь камень, который я туда давно уже положил. Это мы там проверяли с друзьями. В общем-то, вот он, механизм. Давайте покажу вам, как это построить. Вот, вы видели такой же похожий механизм уже в кинотеатре. Я не объяснял, как его строить. Объясню сейчас. Как построить тот самый механизм. Так, где же здесь строить? Я знаю где. Так. Блин. Давайте делаем так. Уберем это. Вообще бред. Так. И 0. Нам так нормально, да ведь? Давайте. Для начала нужно выставить так называемую структуру. Давайте начнем вот это вот с этого механизма. Так. Пауза. Итак, я вспомнил. Ставим сюда блок. Сверху еще один блок. Этот мы ставим сюда. Вот так вот. Сюда блок. Вот так вот. Вот такая вот структура. И должны продлить еще на 3 блока. Должны взять... Так, давайте все это уберем. Редстоун. Красный факел. Компаратор и повторитель. Ну и сундук, в общем-то, куда мы это... ну и воронка. Мы без воронки никуда. Воронка и сундук. Ставим сюда сундук сюда. Сундук сюда. Репитер перед камнем. И сразу же здесь мы ставим... Так, опять... Или что постоянно паузу, потому что я давно устроил этот механизм. Сундук уже не здесь. Тут должно быть 2 блока. Так, у нас будет здесь 2 воронки. Ставим сюда, ставим сюда. И так. Теперь мы должны поставить вот здесь вот так вот убрать. Ставить сюда красный факел. Сюда это. Сюда редстоун. Сюда факел. И уже от самого факела мы отведем красный редстоун. В общем-то, этот красный редстоун будет нам сигнализировать то, что попал предмет в сундук. То есть каждый предмет это один сигнал. Это активирует наш вот этот вот механизм. Так, теперь воронки мы должны положить. Ну, например, в этом случае у нас будет тот предмет, который есть у всех. Это, например, предположим... Давайте блок лазурита. Для этого мы кидаем в эти самые воронки, полностью заполняем их этим блоком лазурита. Заполняем. Выкидываем. В оба полностью заполняем. Так, где заполнилось? Так, надо еще. Вот. Так, здесь есть. Здесь все есть. И тут уже... Давайте проверим, как работает этот механизм. Что-то не то. Я все правильно сделал? Угу. Так. Я вообще-то... Пауза. Ой-ой-ой, народ, извините. Мы забыли самое главное связующее, в общем-то, этого механизма. Это еще один репитер внизу. Вот. Теперь, в общем-то, все будет работать. Должно. Или нет. Пауза. Извините, народ, давайте начнем вообще все это с самого начала. Вы вообще забудьте. Это бред. Так, ставим сюда блок, ставим сверху еще один. Продлеваем. Убираем. Ставим редстоун. Сюда ставим компаратор, блок. Теперь сюда тоже компаратор. И сюда воронки, которые я здесь забыл. И сундук, куда будут складываться наши вещи. Можно сделать двойной сундук, как вы уже, на ваше желание. Так вот, ну и давайте двойной сделаем. Так, теперь ставим сюда воронку. Сюда ставим воронку. И кидаем сюда предметы. Нет, не кидаем сюда предметы. Так, он уже здесь. Сначала мы должны поставить вот здесь вот красный факел. Ну и здесь тоже. Сюда поставить блок.
Давай, ставься. И редстоун, который будет подавать сигнал на этот компаратор. Ну и на нижний тоже. И теперь можно заполнять это блоками. Только одним видом блок. Ну давайте синий 6. Так, синяя шерсть, шерсть. Так. Заполнено. Итак, сюда автоматически передается парочку шерсти. Вот, как видите, 2 шерсти передалось. Ну, я их уже взял. И теперь уже все должно работать. Давайте возьмем синюю шерсть. Да, берем синюю шерсть. И кидаем. Оп, сигнал. Оп, сигнал. А, как чтобы давайте мы проверим этот сигнал. Вот так вот сделаем. Тут у нас есть сюда. Так, кидаем. Сигнал. Сигнал. И все подается в этот сундук. Давайте дальше. Приступим к следующему механизму. Сделаем генератор коротких сигналов. Для этого мы возьмем редстоун, красный факел и обычный повторитель. Ну сюда репитер. Так, сюда репитер было. Сюда. На два раза кликаем. Красный факел. Ну или сюда давайте красный факел. Сюда красный факел. И это мы подведем сюда. Все, генератор готов. Давайте проверим, насколько он короткий. Опять возьмем синюю шерсть. И кинем. Опа, видели. Все, сами видели. Ну и давайте вот так подведем. И теперь, чтобы он у нас не выдавал сразу же предмет, а только после того, как выложили 4 синих шерсти, ну или 5 больше, сколько вашей душе угодно. Нужно построить такой механизм, который будет считывать сколько предметов. В общем-то, один из главных в этом механизме. Ставим сюда блок. 2 блока сюда, сзади 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Итак, раз, два, три, 4. Готово. И параллельно от них нужно поставить сюда 1 блок. Ну, 2. Высоту. Ой, не там поставил. В дырке самой. Так. Теперь мы должны взять в руки репитер, поставить сюда. Без задержки. Сюда. И уже здесь. Объясню, почему именно здесь, а не в других местах. Потому что, когда у нас подается сигнал, нам не нужно, чтобы он передавался сразу же... Блин, как это объяснить-то? Сейчас построим, если сам вспомню, для чего это. Есть такой механизм, все то же самое, только вместо простых липкий. Но у меня этот механизм не действует, я на 1.6.1, и я когда чуть-чуть подумал и решил поставить сзади еще обычные поршни, которые после того, как пройдут все 4, все обратно ставят. Так что нам не нужны теперь липкие поршни, это даже удобнее в механизмах, ну если вы там выживание строить. Дешевле. Ведь слизень, ну как-то даже иногда трудно искать. Бывает, что не находишь очень-очень много. Так, соединяем эти поршни. Так, и теперь мы вот этот вот сигнал, который будет выходить, должны подцепить вот так вот, весь. Нам, надеюсь, хватит чтобы обязательно хватило, мы поставим сюда повторитель. И уже отпускаем сигнал. Этот сигнал уже можно привести к чему вы хотите. Например, я лично это сделаю командному блоку. GAF 37. Ну, кто не знает, какое ID у командного блока, нужно прописать GAF, свой ник и написать 137. И дается один командный блок. Так, давайте поставим сюда репитер, командный блок. И напишем, например, GAF 137. Ближайшему игроку. Нет, сначала GAF ближайшему игроку 137. Вот так вот. И все. Идем, проверяем. Курица.
Это снести вообще надо. Ого, сколько лазурита. Мне бы в обычном выживании столько лазурит. Не знаю, снимать ли нам летсплей по выживанию в 1.6.1. Я еще подумаю. Итак, давайте кинем 4 наших блока. И раз, два, три, 4. А, мы такие... Я такой дебил, что забыл поставить, во-первых, блок. Сюда. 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 И внутри под ними тоже редстоун. Ну так вот. Мы вообще про редстоун забыли. Какие умные. Точнее, я умный. Вот так вот. Все. Давайте проверим. И раз, два, три, 4. А, 5. Народ, извините, так как у нас 4 поршня, 5-й сигнал будет, в общем-то, последним. Последним почему? Потому что нужен 5-й сигнал, который пройдет вот так вот. Активирует все поршни, которые обратно поставят блоки. И уже на команду блок. Так что нам нужно кинуть 5 шерсти, а не 4, как задумывалось. Вот так вот. И нам выдался команду блок. Давайте мы берем все блоки. Возьмем чуть-чуть синей шерсти. Чуть-чуть. И кинем еще раз. Только 5 раз. Раз, два, 3, 4, 5. Не понял вообще прикола. Ой-ой-ой-ой, народ. Короче, смотрите. Ну, нельзя кидать тут быстро, так как воронка может забрать сразу же 2. В том случае, как она их забирает, сигнал будет всего 1, а не 2. Так что давайте еще раз. И мне команда блок. Давайте медленно. Через 1,5 секунды каждый. Давайте. Раз, два, 3, 4, 5. И вот команда блок. Все работает, но... Что происходит? Я это вырежу. Так, раз, два, 3, 4, 5. Давайте мы это проверим. Ставим сюда кнопку и нажимаем. Так. Это фи. Так вот. И, так, это мы уберем. Ставим сейчас кнопку. Нажимаем. Раз. Два. Почему не было? Два. Может, мы большую затяжку поставили? Раз, два, 3, 4, 5. Да, я понял свою ошибку. Это одна из самых глупейших ошибок. Я же говорил насчет задержки. Нужно кидать только через каждые 2 секунды. Я не понял вообще прикола. Вот так вот. И оп. Угу. Все, давайте проверять. Кидаем только через каждые 2 секунды. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Все. Все работает. Давайте сделаем ту самую сортировочную машину. В общем-то, мы должны вот это все закрыть. Вот так вот. На шифтом я это сделаю. Так, сюда должны. Вообще-то все можно это закрыть вообще-то. Главное оставить там, где вот эта самая воронка. Так. Так.
сюда. Это мы должны... Можем убрать. А это нам нельзя убирать, да? Ну и похрен. Мы сделаем так. Опа. Так, сюда. Здесь у нас уже воронка. Блин, надо еще больше делать. Вот так вот. И теперь донышко делаем мы этого нашего самого сортировочной машины самой. Тут, в общем-то, будет просто воронка с водой и все. Ничего особенного. Главное, мы должны теперь взять лед. Чтобы все нормально работало. Просто как машина. Давайте возьмем лед. И заменяем все. Все заменяем льдом. Так вот. Так вот. Ой-ой-ой. Так, и это мы тоже можем заменить. Ну, так вот. Пометка нормально. И по бокам. Обязательно по бокам. Заменяем. Ой. Уже почти готово. Так. Чей такой кривой? О! И чуть выше второй блок. Это тоже лучше всего. Опа. Берем таблички. И ведро с водой. Теперь, когда мы наливаем сюда воду... Так, лучше бы воду, наверное, вот отсюда начать. Сюда ставим табличку. И видите, откуда она доходит. Уже почти что до конца. Но мы делаем так и ставим сюда тоже воду. Ага. Вообще бред получается. Так что лучше вообще убрать это. И поставить здесь. А, не там. Так, народ. Боже мой. Вот это проблема с водой. Как все это сделать? Настоящая проблема. Давайте сюда сделаем. Сюда ставим. Лучше вообще не ставить. Так. Табличку. Оно идет, идет, идет. И должно здесь закончиться. Он туда, о боже мой. Да, оно здесь закончится. Сюда вода опять. И нужно, чтобы она в бок. Блин. Пауза. Так, я вернулся, я сделал квадрат. То есть вот, как видите, квадрат. Это будет намного удобнее. Давайте опять уберем все наши таблички. Так, ненавижу эту тупую воду. Вот такая непредсказуемая. Сюда ставим табличку. Вот так она идет, идет, идет. И сюда мы ставим табличку. И уже вон он. Вот. А так намного лучше. Все. Давайте проверим. Кинем парочку. И раз, два, три, 4. Вот, как видите, все работает. По крайней мере, работало. Мы поменяли блок. Вот здесь, сейчас смотрите. Вот этот вот блок. Его лучше поменять обратно, так как Redstone не проводит электричество через лед. И мы тут еще и редстоун убрали. Вот мы тупые. Вот так вот. Боже мой, почему не работает? Пауза, блин.
Итак, мы продолжаем. Извините, народ, но вы никогда не делаете мою ошибку. Система начинает лагать с того момента, то что если вы что-нибудь убрали. Тут видите, помните, я тут блок заменил с этим, с так называемым льдом. А он не пропускает редстоун. Ну, сеть. И сеть замкнула. Пришлось все заново ставить. И давайте мы уже завершим этот механизм. Дальше все будет намного проще. Так. Ставим сюда воду. Идет вода. И ставим сюда воду. И давайте проверим этот механизм. Кидаем. Раз. Два. Три. И нам выдалось лишь потому, что я уже до этого кидал. И последний блок. Оп. И нам выдали еще один моноблок. Вот, сюда складывается все. И, в общем-то, вот, весь механизм готов. Только вы уже можете сами оформить его там, как хотите. Как я, например, видели, сделал. Давайте покажу, как я это делал. Курица! Да уж. Ну вот, я тут сделал вот так вот. Вот, тут дырка. Я думаю, я уже прямо сейчас сниму про этот следующий механизм. Быстренько. И этот следующий механизм будет вот такой вот. Как вы видите, написано 13 любой вещи. Ну, давайте мы кинем блок травы. Ага. Ого, я уже все забыл. Нужно прям в дырку. Раз. И раз. Да, она не попадает. И раз. Два. Три. 4. 5. Давай, попадайся. Не обманывать свой же механизм. Вот так. Да, блин. Сколько там еще? Вот и все. Нам выдалась кожаная броня. Мои крутые блатные в кожаной броне. Давайте покажу вам, как это построить. Вот. Появится, конечно же, редстоун, вот это вот, растяжка и, конечно же, нитки и поршни. По поршней. Ну и командный блок с помощью вообще-то. Вот всем. Эй. Всем. Так. Давайте начнем строить. Давайте и полублок. Ну, это для удобства. Ставим сюда полублок, вокруг него стену. Вот такую вот стену. И здесь мы делаем внутрь дырку. 2 блока. Здесь дырку, здесь дырку, здесь дырку, здесь дырку. Ставим со всех сторон растяжки. Здесь убираем блок. Здесь убираем блок. Здесь делаем дырку. Вот такой вот прокопик. Все. Так, теперь мы забыли еще про одну. Ну это то, что идет. Полублок. Ну, любой. Например, также и забор, и всякое такое. И теперь ставим сюда нитку. И внизу полублок можно даже убрать. Вообще пофиг. Я даже знаю, как улучшить эту систему. Улучшаем систему вот таким вот образом. Ставим сюда воронку. Здесь прокапаем вниз на 2 блока. И здесь тоже. И в этом случае мы сюда ставим сундуки. В общем-то, куда и будут складываться вещи. В общем, это в том магазине я этого не сделал. Я не знаю почему. Вот так все. Туда будет все складываться. Вот так вот. И
Вот так вот. Вот так. Все хорошенько. Так. В дальнейшем мы соединяем эти два вот эти цепи. То есть в любом случае, если коснется один из этих ниток, то есть вот эти вот части, чтобы не промазать, мы сделаем 4, чтобы, если что, если кинуть человек, обязательно активировалось. Так как если не активируется, я думаю, это будет обидно. Значит, мне было бы обидно. Теперь мы строим, опять же, мы строим генератор коротких импульсов. Сюда ставим, сюда, сюда, сюда. Ой, сюда не надо. Берем вместо ниток репитер. Ставим сюда. Здесь без задержки, это случайно поставил. Сюда красный факел и редстоун цепь. Опа. Сюда ставим вот так вот и делаем все тот же механизм. 2, 1, 2, 1, 2, 1. И в противоположной стороне от него мы ставим 2 блока в этот в вертикальное положение. И уже ставим наши любимые поршни. Так, где поршни? Вот так вот. Поршни. Поршень. И здесь поршень. И здесь поршень. Везде поршни. Поршни. Ставим редстоун. Вот так вот. Это лишнее. Вот так вот. Теперь ставим репитеры. И здесь опять же ставим репитеры. Сюда кладем кусочек редстоуна. Сюда. И уже до конца этот самый кусочек редстоуна. Сюда блок. Вот так вот. И к командному блоку. Ну, например, я не помню там все этих ID, как их там, кожаной брони. Так что мы делаем просто командного блока. Так что теперь, когда мы кинем любых 4 предмета, мы получим командный блок. Так. Так, закроем, чтобы, если что, не вылетел предмет. Вот так вот. И я думаю, мы прокопаем к нашему сундуку. Вот наш сундук. Вот так вот. Вот так вот. Вот наш сундук здесь. Так, теперь давайте кинем песок. 4 штуки. И... Ну, конечно, этот блок можно убрать. По идее. Но... Не знаю, почему я не убирал. Вот так. Все. 1, 2, 3, 4. Ну да, и 5 точно. Ха-ха, мы такие... Не знаю, я лошок такой, что я не знаю. Блоки опять забыл поставить. Кстати, я часто забываю эти блоки. Но тем не менее, как видите, у нас предметы должны были собраться, да ведь? Да, видите? Нет, не собрались вообще. Ого. Куда они? Они в стенку, что ли? Вот так вот. Сундук. Давайте кинем опять. Ну, давайте. 1, 2, 3, 4. Не понял вообще прикола. Давайте еще раз. Ну вот, видите, о чем я говорил? Там попал наш. Да, и вашу ж мать. Я сам туда упаду. Не понял прикола. Так, кидаем. Мы задержку забыли. Ну чё я такой криворукий? Давайте, все обратно закрываем.
И раз, два, три, четыре. А, и чуть пятый блок. Подавись. И вот нам командный блок дали. Если вы не будете тупить, как я. Ну и все предметы у нас, конечно, в этом сундуке. Вот. Давайте мы их возьмем. 4. Еще раз кинем. Только уже через каждые 2 секунды. Раз, два. Раз, два. И раз. Вот, 3 предмета надо было нам кинуть. Мы, или 4 уже, я не помню. 3 вроде надо было кинуть, и мы это сделали. Как видите, у нас все получилось. Давайте проверим еще раз. Для тех, кто мне не верит. Раз. Два. 3. Вот видите, иногда бывает то, что блок попадает вот в эти блоки. То есть он не касается этих самых ниток. Давайте, вот, раз, два, 3. Мне кажется, или почему он не работает, народ? Вы видели, он прямо летит туда. Раз, два. И раз, два. Ну вот почему он сейчас исчез. Я не понимаю, почему это происходит. Вы хоть убейте меня. Все дается, но почему-то он иногда бывает и исчезает. Почему? Не знаю, если у вас в 1.6.2 этого не будет. И не знаю, ну большинство играет на 1.6.2, а я играю на 1.6.1. К самой, не знаю, кто. Так, это опять почему-то вставляется. Давайте еще раз проверим, что ли. Уж достало эти баги. И кинем предметик. И 4-й, последний. Он выбирает все блоки и дает мне командный блок. Давайте, раз, два, 3, 4. Ну вот, быстро нельзя. Нужно по одному. А то он считает это как один сигнал. И дается опять командный блок. И давайте я вам покажу последний механизм. Ой, нужно выживание. Я бы назвал это магазин душ. Давайте, мы должны встать сюда. Ну, не знаю, вы где такой. Угу. Ага, ну это можно убрать, как-нибудь прикрыть и... Ага, угу. Ну, там можно написать сверху раздача алмазной брони. Это правда будет раздача алмазной брони. Ну, предположим, там у меня какие-нибудь предметы. Там набросаем всяких предметов. Не знаю, почему я это взял. И инструменты, там, кирка, лук, парочку стрел, топор, там, кирка. Раздача алмазов. О, раздача алмазной брони. Та-та-та-та. Он сгорает. Нажимаю возродиться и получает свою алмазную броню. Я не знаю, почему это с задержкой ставится. Но это не я делаю, это оно само. Оно не должно так. Да никак не исправить. Ну вот, смотрите. Когда он нажимает на кнопку, активируются вот эти вот поршни. Этот и вот этот вот. Сначала этот, а потом который верхний. После этого практически сразу же, даже быстрее, открывается этот поршень. Вот даже, видите, предметы выжились. После этого, когда человек падает в лаву, ну, открываются вот эти вот поршни, там где лава сама открывается, всякое такое. После того, как человек нажимает, он падает в лаву, здесь нажимная плита, обязательно каменная, чтобы предметы не были активированы. Идет, ползет сюда, сюда. И здесь задержка. То есть это количество... Это время дано на смерть игрока. В этом случае он теряет все предметы. И идет командный блок. Тут прописано у меня алмазный предмет. Давайте покажу вам, как это построить. Ну, не знаю где. Ну, давайте здесь.
Уже места мало. Times. Строим. Делаем такой туннельчик. Туннельчик. Оп. И сверху. Берем кнопку. Redstone, репитер. Это нажимную плиту. И, конечно же, мы берем этот. Команда блок. Гайф. Блин, гайф сет. Гайф прикол 137. Нам дали команду блок. Вырываем 2 блока. Берем лаву. Наливаем сюда лаву. Берем, выбираем блок. Мы забыли про поршни. Липкий. Только липкий нам. Вот так вот. Вот так вот. Это можно убрать. Закрыть. Ну там, ну да. Обязательно закрыть. То вдруг она какую-нибудь проскочит. Дальше. Ставим кнопку, например, здесь. Убираем. Ставим сюда. Ой, сюда и сюда. Опа. И здесь ставим мы... Давай, не, кнопку надо подальше поставить. Это будет удобней. Для меня, для вас, для всех. Так, сюда ставим, сюда. Угу. И теперь, можно сказать, даже главное, что ли. Мы должны сделать так, вот Redstone активируется этот поршень. И здесь мы должны поставить задержку. Вот так. Давайте проверим. Оп. Большую задержку поставили. Вообще без задержки. Вот так. Но без этого. Повторить нельзя. Именно под поршнем. Потому что, чтобы он не активировался раньше времени. А то он просто толкнет блоки, которые вот здесь. Сюда ставим блок. Эй. Достанем поршень. Оп. Оп. Так. Я вообще не понял прикола. Угу. Получается, что нужно сделать все-таки так. Давайте попробуем. Нет. Вот так. Давайте проверим. Ну, это такие ошибки. Оп. Он все равно не убирает его. Окей. Давайте мы сделаем так. Берем Redstone. Ну, вот так вот берем. Готовим сюда и ставим сюда репитер. Я сам нажимаем на кнопку. Я получилось наконец-то. Нужно задержку поставить у нижнего, а не у верхнего. Но этот блок вам все-таки лучше оставить. А то потому что если мы сделаем вот так вот. Давайте я вам покажу. Ну, предположим, вот так вот. Когда мы нажмем на кнопку, получится вот так вот. Оп. Нет, получится. А у меня в старом механизме, у меня он открывался прямо здесь, впереди. Ну ладно, тем и лучше. Все исправили, так сказать. Теперь этот же редстоун мы должны подвести вот так вот к этому поршню. Где-то тут, наверное, кстати. Давайте проверим. Мы должны упасть. Оп. Угу. Не достает сигнал. Далее достает. Просто не работает. Ого. Еще одна ошибка. Поршень должен быть здесь. Да. И он должен быть уже в активированном виде. Вот так вот. Теперь все будет работать. Оп. Так, закрываем. Нажимаем. Оп, я упал.
И тут будет у нас ножевная плита. Точнее, она уже должна была у вас стоять. Давайте выйдем. И пошлите мы сюда. В общем, да, это уже практически весь механизм. Осталось же лишь сделать так вот. Видите? Вот лава. Опа. Провести ртом. И мы ставим сюда блок. Ну, провели от нажимной плиты. Получается, теперь, когда мы встанем, точнее, блин, народ, извините, просто у нас уже поздно. Но снимать не так сильно хочется, что это желание. Вот так. Шесть должно быть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 даже у нас. Так, ставим сюда блок, сверху. Вообще так можно. И пишем. Life, собачка. И, например, мой любимый 137. Давайте проверимся. Пишем gmod 0. И идем. Со всем своим богатством. Так. Угу. Мы отрубили ему цепь. Когда выводили этот сигнал, мы отрубили цепь для поршней, которые открывают лаву. Давайте опять геймод 0. И смотрим. Оп. Угу. На мне шла алмазная броня. Когда на вас алмазная броня, вы вряд ли так сможете умереть. Потому что у нас еще и мирно стоит. Так что давайте мы снимем нашу броню. Перед этим мы должны кое-что сделать. Поставить здесь кнопку. И командный блок, в котором мы пропишем spawn point P. Так. Здесь рядом с ним ставим еще один. И пишем clear. Для тех, кто не понял, кто такой clear, это очистить, удалить, всякое такое. Так. Ставим сюда. И нажимаем. Оп. Быстро толкнула, все, очистила. И идеально все. Давайте проверить. Для тех гениев, которые ходят сюда в броне. Давайте. Так. Возьмем и оденем нашу броню. Даже бог у него будет зачарованный, мы все равно его убьем. Легко. Так, ставим 0. И сюда команда. Чё? Что это было? Я один не знал, что можно вот так вот одевать броню. Пракмака мышь. Вот. И видите, он все равно умрет. Так, вещи у него очистились. Видели? И он умер. Но прикол в том, можно даже не ставить задержку, не такую большую. Потому что, как я сейчас заметил, я это вообще не знал. То, что... Вы видели, то, что у меня остался командный блок, короче. Давайте мы еще раз умрем. Быстренько нажмем на кнопку. Оп. Сейчас дадится командный блок. Мы умрем, дадится командный блок. Мы возрождаемся, и он оставляется. Не знаю, это какой-то баг, наверное. Это странно, то, что ты после смерти принес с собой вещи, да ведь? Тем не менее, это уже последний мой магазин был. И это вся серия. Не знаю, можно ли о чем-нибудь поговорить-то. Скоро мне в школу, и я практически не буду выпускать видео. Но все-таки я постараюсь это сделать. Со всей своей. Очень сильно постараюсь это сделать. Двигается или нет? Двигается. Если вы прям-таки очень-очень присильно хотите, чтобы я показала этот кинотеатр, пишите в своих
В комментариях я обязательно покажу, как его построить. Но помните, то, что он багнутый. Например, тут баги со светом. Видите, я все прикрыл, но все равно тут есть баги со светом. Бывает то, что просто блок, вот видите, это должно быть каменным. Но должно все работать как часы, но все равно не работает. И этот кинотеатр все содержит 4 кадра, и он очень медленный. Медленный. Меняет свои кадры, наверное, секунд 40-50. Но он выключает свет, дает еду, и там вроде бы все еще сидят собачки пингвина. Давайте мы это, наверное, свинья. Вот это да, вот вообще зверинец. Так, видите, как тут все темно. Go. Это вообще можно убрать. Вот так вот. Вообще бред. Никому не нужна фигня. Вот так вот. Тут можно включить свет. Вот включился свет. И можно его вырубить. Тут сидят собачки, пингвина. Когда мы нажимаем на кнопку, вырубается здесь свет, дается еда, всякая самая разная, даже плюс зверек опыта. И меняется кадр. Можно поспать. Да-да-да, пока поменяется этот кадр. Ждем и ждем. Ждем. Видите баги со светом? Во время движения у него свет проникает. Еще есть такие баги со светом, просто вот здесь берет и светится. Здесь вот просто светится. Не от того, что когда двигается поршень, просто светится. Ой, как запуск темно тут вообще. Еще вот это бы тоже закрыть вообще дверь. Курица смотрит с нами кино. Ну вот, и все. И включается свет, когда тот самый кадр становится. И, в общем-то, это все. Достаточно длинное видео, но я его обработаю, ускорю, подрежу. Вот как много уже. Не так уж и много, в общем-то, механизмов. Что тут не прогрузилось? Вот наши пушки. Кстати, оказывается, стена с водой не защищает от динамита. Вот мы проверили. Видите, взрывается. Вот тут наша была пушка. Мы стрельнули через воду. Тут взорвалось. Мой дробовик. Ну, там еще есть он. И... В общем-то, это все. Ферма, все. Смотрите, продвинутые фермеры. Я скоро опять буду снимать видео по Warcraft и так далее. В общем-то, это все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Если вы здесь первый раз, подписывайтесь и комментируйте. Ах, да. Я забыл сказать. Один человек, не помню его ника, написал мне снять. Как я понял, он просил снять, ну, в серии лампы. Просил снять вот это вот. Я поставил задержку, все сделал, но я не знаю, как исправить этот механизм. Для тех, кто не знает, что с этим механизмом не то, давайте нажмем на эту кнопку. Когда нажимается кнопка, пускается поршни и... Бамс. Ну, предположим, они закрылись. Закрываются они идеально. Но вот открываются они... Так себе. Ого. Даже если мы закроем. Давайте мы закроем. Тоже можно убирать. Он сейчас возьмет. Даже он ничего не сделает, но... Не работает этот механизм. Я не знаю, как его исправить. Если кто знает, пишите, присылайте свои видеоответы. Спасибо за просмотр и за видеоответ. Всем пока!